Ракамакафо Foss Давно не бачились Знову в дорозі. Картинка міняється. Бач, дорога одна і та сама. Ще й машинка помінялась Ха-ха-ха, не, не тільки картинка. Ну так, да, багато чого міняється. Я ж говорю, що дорога одна і та сама, а все навколо змінюється і дуже, я б так сказав, навіть швидко. Ой, тримати руль пише. О, от, знову їдемо. Все чудово, погода чудова, як завжди, все зелене. І вирішили говорити сьогодні про молодих талантів. Наша люба подружка Анжела нам задала такі, таку тему. Тому, тренд, тренд, тренд за да, сказала, що в принципі все вирішують кадри, а кадри повинні оновлюватись тільки не на, на, на краще. на, на да. тих, что то найти еще помоложе. Поэтому вот, как наши, как ты бачишь наше майбутнє в разрезе роз... того поколения, которое придет за нами, еще сможем на что-то сделать лучше для этого света. Бачу вообще офигенно. Да, направление интересное. О, Сейчас бы нам свои и да, пережить пока. <рес> направление, в которых мы Э, там, всю, всю ночь сегодня гэпала, блин, по голове, блин, это говно всякое с неба, ну, такое а в целом, конечно, э, ситуация как мне кажется э, чем дальше, тем будет э, все молодеть, то есть были такие в Советском Союзе насколько я вот помню, э, были такие моменты для того, чтобы стать руководителем чего-то ты должен был пройти там от кого? От э, старшего стажера, ну, старшего помощника да. до там, потом директора завода или там, начальника участка, как минимум, уже в возрасте, там, не знаю, сколько то, сколько -то там лет, да? Взрило, наверное, по-моему, Да, и это вот ты так шел, шел. То есть. Э, а при царской России вообще было по-другому, читал какую-то книгу. Назывался Бронепоезд Ганзи, как сейчас помню. Судьба в чем. Э, там, ну, пушка, да, там, была ствол 6-дюймовый, это калибр, ну, 15, да, 150 калибр. Вот там пушкари рассказывал, говорит, вот я, говорит, для того, чтобы стать артиллеристом, говорит, я два года лафет мыл, ну, а потом что-то пустили ствол чистить на третий год или на какой-то. А потом только пустили первый раз, чтобы там что-то там снаряд, чешу, ну, короче, суть в этом то есть э, ситуация называется никто никуда не спешит сейчас мы перешли э, в такую ситуацию что события меняются но ну, если брать предыдущие там века я бы сказал бы с какой-то молниеносной скоростью то есть условно говоря каждый новый день какое-то там открытие какие-то новые движения новые тенденции новые направления люди э, делает то, что вообще непонятно было никому, да? И самое главное, в чем прикол жизни, все успешные молодые становятся успешными не потому, что они где-то учились, а потому, что они что-то принесли новое изначально, а то, что у них в голову лезет, они это просто начинают реализовывать. И, ну, как бы, да, чудеса. Вот у Маска у него какой там главный критерий? У него там образование вообще пофиг, по-моему, когда они там на работу принимают. Главное, чтобы там... Не веду, почему у него самого и этого Да никогда не было, нафиг она ему надо. Там где на это... Главное, чтобы в голову перла. понимаешь, когда в, голову что-то прет, ты начинаешь что-то делать, у тебя по-любому будет результат. Ну или, или хороший, или плохой. Но результат будет по-любому. А когда и в голову не прет, ничего не делаешь, тогда тоже будет результат. Ну, называется никакой. Поэтому, да, ну, люди идут. Ты же видишь, что, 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 творят малолетки там, те какие-то там, ну, для нас это может быть уже какой-то мере дико, но там какие-то, вот у меня малая там кого-то смотрела, там каких-то блогеров этих сумасшедших, у них там какие-то миллионы там, что-то, ну, такую пургу откровенную несут, ну, за ними прутся, а те там какие-то собирают уже какой-то пацаненок, собрал какой-то реактор или что-то. Видел этого кренделя с Украины или откуда он? Какой-то собрал то ли реактор, то ли там какую-то схему э, схему года ядерного синтеза. Ну что-то такое вообще там на голову не налазит. То есть э, получается так, как мне кажется, но ну, открылись какие-то очень серьезные информационные потоки, и вот люди, которые находятся условно говоря в потоке, то есть в реализации, к ним ну приходят вообще э, какие-то знания, которые не были доступны, понимаешь? Ну, это все, все на фоне швидкості обмена информации. она же выросла просто в миллионы раз, да? А, Коли... Сто, стоят Да. Нет, так это понятно. Коли... То что, то что обмен информацией, вообще сейчас время it технологий понятно, что самая ценная это информация, скорость ее обработки, там дата-дата центры, какие-то, какие-то компании искусственного интеллекта и так далее. То есть ну и, как мне кажется, побеждать будут в современных реалиях именно те, у кого просто быстрее работает ну, мозг, то есть быстрее приходят сюда, да? процессы происходят очень быстро. Ну, да. ну, то, то есть раз, я... раз, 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 раз. это молодые, да? Это молодые, потому тобто, что... Молодые имеют большую, лучшую конкурентную перевагу. Абсолютно. Том, что... Нету, нету... Обмен информацией Нет... Не нужно иметь много опыта этой пушку 10 лет для так, того, чтобы тебя понятно. допустили туда и заряды что-то. До данная ситуация это враг. Когда ты находишься в потоке, ты творишь чудеса. И ты творишь их не потому, что ты это знаешь. Ты идешь там интуитивно, да, по наитию своему, и, и, и происходит то, что в принципе никто не мог никогда предположить. А это просто происходит. Ну, легко и просто. Вот так вот раз, наизу, и все произошло. Возьми сейчас какого-нибудь там, ну не всех, но условно основную массу, там условно 45 плюс, и которые сейчас говорят, генерируют что-то новое. Ну, будете смотреть долго и нудно. Они генерируют, но только то, что 30 лет изобретают. Там, изобретают долго и нудно, изобретают, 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 изобретают. Короче, задолбались изобретать. У нас за, за три года войны, бля, по-моему, изобретений больше, чем там за, за, за всю историю. За хрен его знает, времени, да? Но Реально. То есть, и так всегда. Когда идет интенсификация усилий и ну, открываются всегда новые возможности. Людям же не просто там, знаешь, я не видел ни одного условно говоря э, какого-нибудь там повара, которому открылись бы там какие-то э, знания там во сне там, или как-то пришли, говорят, вот, вот ко мне во сне прошло знание, как собрать там, условно говоря, какой то там новый микрочип. Да не придет ему это в голову, потому что он вообще не в теме. Ну то есть он не погружен в процесс, поэтому так. Но а те... не думая про микрочип, ну, он про курицу в кляре. Ну, да и, вот и... курица, ему там новый способ приготовления может ему придет. Поэтому ну, самое главное, я считаю, это давать возможность молодым раскрываться, слушать их, не рассказывать, что я не звезди, ты, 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 ты кто такой, там, ну условно говоря, мы сейчас тебе объясним как. А, малые, ну как малые, юные, которые в потоке, это реально непобедимая хрень. Это, а на войне как всегда была? Ну глобально э, чудеса творили э, 21-летние, 22-летние. Кто там 50 чудеса творил? Односил, а, да туда-сюда, нормально много что, а на хрена? Все же понимают. А вот в этих прет, да, оно прет во всем. Прет во всем. Энергия прет во всем. В любом. Там в голове, в сексуальном, в любом, там э, все хочется, и там везде, говорит, и, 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 и поесть, и подраться, и все остальное поделать. Вообще, то есть все, все хочется, говорит, а вам чего побольше, говорит, а мне всего побольше, знаешь. Mm -hmm. Поэтому вот это золотой период, когда люди ненасытные ко всему, к получению знаний, к получению всего, одного, второго, третьего, вот это надо использовать. Потому что они в ресурсе. Они в ресурсе максимально. А когда человек в ресурсе, он может сделать любое чудо. А когда человек уже, условно говоря, там доплывает, как куда-то там, да? Ну тогда с него, конечно, тоже можно много чего требовать, но ничего не будет. Ну краще, чтобы инзводочку и сади в билест и кайерловый время. Ну да. Хотя, если брать количество, я уже когда-то ходил, мобильских лауреатов, основной возраст, это 60-70. 60-70, но тут все-таки, как мне кажется, надо отметить, что на Нобелевские премии подаются в основном люди, которые работают в каких-то системных долгоиграющих, там, химики там, условно говоря, да, какие-то там биологи, какие-то там, ну, там физики и так далее. Ну, все, математики. Один раз ждали Нобелевку Перельману. Но он ее не получил. Он не, зря, не захотел брать. Но вопрос не в этом. То есть люди реализуются в длительных, вот длительных каких-то системных исследованиях. Да, там надо. Почему? Потому что там э, скорость исследований. То есть, ты что-то сделал, а потом тебе надо подтверждаться это ходы. Иногда 10 лет должен быть период минимальный, иногда сколько там, поэтому ну, не можешь ты в 22 что-то ну, изобрести так. и сразу, соответственно, сказать, что оно хорошее. Надо, чтобы была длительная практика, которая подтвердила бы, что это да, четко вот так работает. А не так работает, работает, потом раз и не работает. Так это может быть? научный метод. Научный метод, правильно, который имеет свои определенные стадии и так далее. То есть там разработка, вот это, потом подтверждение, там, ну и прочее там, да, такие моменты. Поэтому ну, так и живем. А в целом, молодым, как говорится, везде у нас дорога была, а девиз такой там, а старикам везде у нас почет. Раньше, в Советском Союзе, там 45 уже старики были древние, условно говоря. Ну так, древние, не древние, но были уже такие. Ну, вообще а раньше до такого века и не жили. И не жили, да. Потому что людские зубы разрахованы на век до 35, И максимально максимально как раз чудеса и творили, ты так знаешь как? Тартанян три мушкетера Там же королю и королеве по 18 лет, но ну, по книге. Здрасте. Да. Или по 18, или по 19, но сейчас посмотрим. А по фильму там, да. Френдлифт, ну понимаешь, да? То есть, в общем вот такая история. Поэтому ну, надо смотреть. Надо смотреть. В целом, в целом надо, надо давать... Никогда у тебя уже не будет такой смелости, которая у тебя есть 20 лет, ну никогда не будет реально, ну условно говоря, потому что когда ты ломишься, и ты там, это опыта поражений или ударов, или еще чего-то, его просто нету, но если его нету, то что за него там париться, знаешь, поэтому ну, безумству храбрых поем мы песню, ну, ну и ладно, и пусть оно и будет, всем пиз!